Всем доброго времени суток. По сути, этот выпуск должен был выйти позже, а планировал я сделать сборку на 1156 сокете. Но из-за технических неполадок пришлось его перенести, а эта сборка пусть будет ответом тем, кто играет с 20-30 FPS на низких настройках. В общем, обо всем по порядку, а в описании найдете ссылки на железо и на другие мои ресурсы. Может быть, вы не раз слышали, что кто-то говорит, как на низких у него в игре 20-30 FPS и что невозможно играть. Конечно, этому может поспособствовать множество факторов, к примеру, таких как засорение системы или вирус. Так вот, система, которую я собрал для популярных и нересурсотребовательных игр, может выдать достаточное количество кадров для комфортной игры. Да, может и на низких, но в разрешении Full HD, а если еще немножко пошаманить с настройками, можно добиться еще лучшего результата. У меня же времени не было, и протестировать я смог только 2 игры, жесткий диск с играми накрылся, а комп ждал своего хозяина. Итак, материнская плата у меня SROG 760GM GS3 на сокете AM3 поддерживает и феномы, и оперативную память до 8 ГБ в двухканальном режиме. Есть встроенная графика не в ядро процессора, а на самой материнской плате, о чем говорит выход VGA. Звук 5.1, форм-фактор micro ATX, 4 USB порта, 2 PS2, COM-порт, гигабитный интернет, 4 SATA, 2 PCI-Express 1, 1 X1 и 1 X16. Процессор AMD Athlon 2 X2 255 на 3,1 ГГц, кэш второго уровня 2 МБ и кэш первого уровня 256 кБ. В общем, простой камень с хорошей тактовой частотой. Видеокарта от Asus GTX 750 с AliExpress, оригинальная карта, после покупки заменил термопасту и все. Оперативная память от Vinedo DDR3 на 4 ГБ с частотой в 1600 МГц и опять-таки с AliExpress, и их я покупаю много. Блок питания от фирмы Linkworld на 350 Вт, по факту там Вт 280, бюджетный блок с такой же начинкой. Ну и жесткий диск от Toshiba на 500 ГБ в 7200 оборотов и предназначался для SATA 6 Гбит в секунду, такой же подключает SSD накопитель. А вот корпус, конечно, вообще никакой. Взял тот, что был в наличии. Пришлось почистить его от пыли, чтобы был похож на корпус, а не на помойку. Если на AliExpress посмотреть стоимость примерно такого железа, обойдется все в рублей менее чем 7000. Без учета жесткого диска, блока питания и корпуса. В общем, вся сборка в целом мне выйдет и в 10 000 рублей. А на что она способна, увидите в 2 играх, которых я успел и протестировать. И мне интересно, какой FPS выдаст система в других играх. По вашему мнению, пишите в комментариях. А мне вернется эта сборка, и после неких переделок сделаю еще один выпуск с ней, чтобы полностью собрать ПК на продажу.
В общем, материнская плата с процессором и охлаждением, также блок питания и жесткий диск у меня были в наличии. И на мой взгляд, сборка из того, что было, получилась очень даже неплохой. А если заказывать все с AliExpress, можно процессор взять и помощнее. И если воспользоваться кэшбэк-сервисами, такими как EPN или Letyshops, можно вообще вернуть часть денег, что также будет минусом к сборке. Напоминаю, на железо ссылки есть в описании, там же и на мои группы, и второй канал, и на кэшбэк-сервисы тоже. В общем, загляните в описание, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик, а в конце есть мои прошлые выпуски про сборки. Советую их посмотреть, оценивать и писать комментарии, думаю, там можно найти что-то интересное для себя. А на этом я с вами прощаюсь и до скорых встреч. Всем удачи и хорошего настроения.